есть желание прийти, есть желание доказать, что лучше, приходи к нам сюда, в торгово-развлекательный центр XL. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you what the move like Jagger. I got the move like Jagger. I got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the move like Jagger. I got the move like Jagger. I got the move like Jagger. Я, честно говоря, совершенно случайно узнала об этом конкурсе в интернете, но ни разу не пожалела, что здесь поучаствовала, так как здесь масса положительных эмоций. Тяжело очень убирать, естественно, дети все талантливые, такие успешные. Мы даже вот другой раз хотим поставить оценку, но хочется эту оценку поделить и одним, и другим. Очень тяжело, конечно. Да. София, скажи, пожалуйста, тебе было волнительно выступать на сцене? Нет. Нет? А ты уже выступала, да? Да. В Москве выступала, я много где выступала. Тебе понравилось чье-нибудь выступление? Да. Я не помню, как девушка, она пела, которая в синем платье была. Будь я ваша жена, не была бы я нежна, дать урок вам сумела бы я. Шкура стилается.